Я с детства ходил в храм, впоследствии, ваша честь, служил там подомарюм, и под яканом был и Василий. Всегда помогал батюшкам. Мне нравилась церковная служба, церковная жизнь мне нравится, ваша честь. Поэтому я прошу вас, чтобы, чтобы вы действительно объективно, справедливо рассмотрели это дело в этот светлый праздник Успения, оправдали нас и отпустили на свободу, так как мы не совершали данное преступление и я никогда не совершал и не носил себе таких страшных мыслей, как уничтожить или взорвать храм. Ни с кем не сговаривался никогда, ни с братом, ни с Женей. И брат за меня никогда не собирался мстить никому. Ну, да. Ну, пускай там не совсем правильное и сделано судебное на так сказать, следственное действие как указываете вы действия, но вы же подробно объясняли почему вы по существу организовали взрыв в этом так сказать, соборе кто же кроме вас так детально мог знать о том что произошло нюансы даже в частности то что вы рассказывали почему вы совершили этот цариф, поскольку к вам относились несправедливо что священ что вы получали 200 гривен в неделю а настоятель и другие священники до 5000 в неделю получали это вас возмущало вместе с фидорчем что вы недовольны были приходом новых нового настоятеля и других священников, которые лишили вас, так работы по Что вас понизили в должности со старшего по на младшего? Откуда это было известно все следователям или оперативным работникам? Объясните. Откуда такие детали были известны? Сколько кто получает из членнослужителей в неделю или в месяц? Вы сами рассказали об этом. Как вы узнали о такой зарплате, сравнивая со своей, кто из дознавателей или следователей, которые все были допрошены по существу судом, мог знать такие детали, объяснить? Ваша честь, я хочу сказать, я это уже не один раз говорил, и в суде первой инстанции, что я фантазировал и сочинял разные версии совершения преступления да у меня было прегрешение связанное там с кружкой с освещением колец